Здравствуйте, мои дорогие зрители! Привет-привет! Добро пожаловать на мой канал! Сейчас мы с вами сделаем гадание, естественно, чистку, чистка-отливка. Но у нас сегодня будет работа над тем, чтобы привлечь денежки в вашу жизнь, чтобы они к вам пришли и оставались, и не покидали вас. Чтобы финансовый ваш канал открыть. Вот такая у нас сейчас задача. Итак, секундочку, я принесу воск. Ожидайте. Ах, как пахнет. Ах, как пахнет. Ну что ж, работаем. Привлекаем денежки сегодня. Сейчас. Так, ну что ж. Застывает наш воск. Немножко я нажала на паузу, дабы вы не ожидали долго. Будем смотреть. А смотрите, насколько чистая, как золотая монетка прямо, насколько чистая у нас поверхность. Вы понимаете, что мы реально открываем сейчас путь к вашим денежкам, чтобы в ваш дом, в ваш карман пришли денежки, понимаете? Деньги — это свобода. Вы можете, когда они у вас есть, позволить себе очень многое. Не все, но очень многое. Поэтому, так, очечки мои убираем. Поэтому мы сейчас будем смотреть. Но мне здесь нравится. Получается, мы все, что вам по дороге, на пути к вашему денежному эгрегору было, мы все это запаковали в воск. Еще даже я его не перевернула, не открыла, но вот эта гладь мне об этом именно говорит. Так. Давайте продолжим и будем смотреть. Так, с этой стороны... Что мы видим, мы все обсудим, а затем заговор дам. А вы посмотрите, какие пришлось вот воску нашему, какие пришлось ему сделать. Тут целые мешки. Посмотрите, знаете, как мешок, который наполнили чем-то, да, вот негативом. Целые образовались такие мешки, в которые собран весь негатив в вашу сторону, который вы получили в своей жизни. Собрался, да, этот негатив для того, чтобы как бы финансы вас обходили стороной. И сейчас мы все это забрали в эти мешки. Я это все выброшу, аннулирую, не волнуйтесь. Давайте теперь посмотрим. Ой, у меня руки в воске. Посмотрим, что мы здесь увидим, и затем заговор вам дам. Так, прежде всего вижу шляпку. Это кокетливая женщина здесь. Шляпка не обязательно значит, что вы ходите в шляпке, да? Это просто значит, что женщина кокетничает с мужчиной, возможно, с той целью, чтобы мужчина как бы позолотил ручку, потому что у нас сегодня гадание, как видите, про денежки. Я вам хочу сказать, женщина очень крепко держит то, что она получит. Действительно получит. Видите, вот руки, вот одна, вот вторая, а вот то, что женщина держит в руках. И это что-то большое. То есть какая-то женщина получит очень что-то большое, это может быть дом, квартира, машина, от мужчины, благодаря своей женственности, да, своему этому кокетству, благодаря любви, скажем так, да, тому, чего очень хочет от нее мужчина. Но здесь, скажем так, мужчина может быть и рад все это подарить для любимой женщины, да, это очень часто мы наблюдаем в жизни, это есть, и вот так, таким образом кто-то притянет к себе большое богатство через любовь, скажем так. Через любовь. Водичка, видите, как из мешка из этого, там полный мешок вытекает, ну ничего. Страшного это не протекает у меня. Так, дальше смотрим. Дальше смотрим. Вот здесь вот показан человек. Вот, смотрите, видите, вход в вот такую, как бы в пещеру. Этот человек там сидит в этой пещере и, скорее всего, не видит выхода, да, как ему выйти к этим денежкам. И вот здесь, благодаря нашей отливке, открылись эти двери. То есть человек увидит выход из ситуации, пойдет туда, где он заработает, понимаете? Элементарно откроются какие-то закрытые двери, потому что, ну, пещера — это что-то такое, знаете,
Ой, очень трудно открыть такую дверь, да? Просто в доме дверь или в пещере, например, если там задвинуто. Очень там трудно было. Но мы это сделали, мы это открыли. То есть кто-то, возможно, из долгосрочной какой-то бедности будет выходить. Наконец-то у вас дорога открыта к денежкам. Вот. И там такое впечатление, что человек, может быть, был и не один, а как бы целая семья. Всем было трудно, у всех не ладилось с работой, да, не приходили денежки. Либо, когда человек работает, денежки-то и пришли, но они все и ушли на какие-то долги, на кредиты, или вообще непонятно куда утекли, что называется, да. Вот этот мы с вами прервали этот процесс. Так, вот здесь вот ворона прорисовалась. Смотрите, вот ворона. Эта ворона сидит здесь и каркает. Что каркает? А да, чтобы денег не было. То есть это однозначно у нас из черной такой магии здесь прилетела она. Здесь люди, которые своим словом негативным, понимаете, влияли на вас, чтобы денег не было. И мы сейчас их запечатали в воск. То есть они не смогут больше это делать. Буквально, знаете, как, например, кто-то шепотки читал, да, начнет болеть, может быть. Вот болеть, и все тут. И уже не до шепотков, надо собой заниматься. Поэтому тут внимание. Вот видите, как водичка утекает из этих всех пещер наших, из этих мешков. Так, дальше смотрим. Тут у кого-то идет история вообще родовая. Вот здесь посмотрите, какая картина. Родовая история. То есть, когда даже не вы, не с вами связано то, что финансовые проблемы часто возникают, а еще с кем-то из ваших родных и близких, то есть родителей или даже бабушки, дедушки. Давняя проблема. То есть, может быть, какая-то порча такая родовая, скажем так. Мы ее тоже сейчас, как смотрите, как мы ее запечатали. Она превратилась просто в картину. То есть она перестанет действовать, перестанет работать. Так, дальше что вижу? Вот вижу, летит большая-большая птица. Эта птица похожа как и на самолет, ну, похожа как и на голубя. Ну, а, собственно, да, вот все наши летательные, так сказать, аппараты, как человек создал, глядя, как летают птицы. То есть это летит огромная какая-то перемена в вашу жизнь. Она очень стабильная. То есть это стабильная работа, стабильные какие-то доходы, стабильное финансовое положение. Потому что я вижу, как вы, как будто из такого, знаете, как пересаживается человек из какого-то такого маленького такого, раньше такие самолетики, я не знаю, назывались, по-моему, кукурузник в народе, да, как из такого чего-то такого хлипенького самолетика человек пересаживается в такое что-то, знаете, мощный такой. То есть это однозначно выход из бедности, и дальше ваш полет уже будет проходить совсем в другом качестве, когда денежка есть, слава богу. Так, смотрите, вот здесь вот треугольник, который создала змея. Вот треугольник, в нем змея сидит. Эта змея, ну, понятно, что соперница, которая высасывает денежки из мужчины, скорее всего, вашего. А может быть, например, этот треугольник же не всегда, ну, соперница в смысле мужчина, женщина и еще одна женщина, да. Это может быть даже, допустим, родители, да, родители, мама там, допустим, сын, и вот какая-то девушка, как хочет стать невесткой или правда невестка, да, которая на самом деле такая вот, знаете, змеистый характер, ну и пришла, скорее всего, вот из-за денег, допустим, хочет их как бы вытянуть. И здесь мы ее тоже запаковали, то есть человек потеряет свои возможности как бы высасывать деньги из какого-то другого человека, ну, например, даже против его воли, с помощью магии. Запечатали мы это, этот момент мы с вами запечатали. Так, сидит, скрывается здесь человек. Вот смотрите, видите, вот человек, вот он прорисован, и он скрыт, его не видно. Либо человек скрывается какой-то, да, ну, скорее всего, значит, например, конкурент. Либо, ну, какой-то такой вредитель. Жалобщик, не знаю, какой-то анонимщик, что-то, да, прячется. Но действие его, конечно, негативного характера. Но это еще может быть показан человек, который весь вокруг него вот горы проблем, да, и не может вырваться из этих проблем для того, чтобы решить свои как-то проблемы. Но он рвется, там что-то, вот вижу прямо такое, знаете, прорисован он как в беге, да, как бежит как будто. Здесь так скажу, если это для кого-то человек весь в проблемах, и он бежит, значит, ваши старания, ну, куда-то вас приведут все-таки к лучшему. Но здесь, конечно, очень мощная стена. А если это человек, вот как говорится, жалобщик, да, здесь человек выбежит как на
ясный белый свет, то есть о нем узнают, он откроет, он скроет себя, да, понимаете? Здесь будет какая-то, хоть и тяжело, но какая-то стена уходить, и человек выйдет, и все станет ясно. Вот, или для этого человека, либо о нем, скажем так, если там, ну, то, что я говорила. Так, дальше идем. Вот прорисовалась у нас тут, смотрите, какая хрюшка, свинья с пятачком. Это какой-то человек, который свинские поступки делает. Тоже это вот люди, которые подсиживают на работе, да, например, человек там учился, строил карьеру, шел вверх, чтобы добиться чего-то в этой жизни. И тут появляется там какая-то фифа, да, и как бы влияет на начальника своими там, не знаю, красивыми глазками. И как бы эта должность утекает совсем не туда. То есть, ну, какая-то свинья подставлена, да, вот эту свинью мы тоже запаяли, запаковали. Поэтому у кого сейчас тормозит ваше развитие из-за того, что кто-то свинью вам подложил, понимаете, она перестанет быть активной. Более того, человек может сам от этого пострадать, от своего поступка. Реально, сам действительно пострадать. Так. Идет большой прорыв в каком-то деле. Посмотрите, какая прорисовалась голова здесь, как льва. То есть кто-то будет бороться за что-то свое, как лев, да, скажет так, это мое, и я никому это мое не отдам. И действительно, вы сохраните свое и никому не отдадите. Это у кого-то, возможно, идут суды. А все материальное, как говорится, стоит денег, да, суды за недвижимость или с работой что-то связано, да, с бизнесом. Вы отстоите свое какое-то право на что-то, то, что действительно именно ваше. Так, здесь вот прорисована очередь, стоят люди, как будто очень долго, нож мой ритуальный, как будто очень долго не может человек подойти к чему-то, к какому-то источнику, да, как к свежей воде. Это тоже этот источник, у нас сейчас о финансах идет речь. Значит, источник, где вы можете заработать, где вы можете получить что-то. Вот все время человек стоит в очереди. Вот я вижу, как молниеносно, очень быстро расчищается вот эта очередь. И именно кто сегодня на отливке у нас подходит, ну, как бы уже становится в первых рядах. То есть вы получите то, к чему вы стремитесь очень давно. Так. Вот показан человек, здесь лежит, такой, знаете, лежебока. Может быть, это чей-то муж, допустим, да, или взрослый сын, вот, который, может, ну, не хочет работать по каким-то причинам. Может, говорит, не нравятся ему все предложения, да, как будто на чьей-то шее сидит, на родительской, быть может. А может и муж, когда видит, что жена и так зарабатывает, а он дома сидит. Будет кряхтеть, но поднимет свою пятую точку и пойдет, будет в дом приносить денежки, потому что вот это наша с вами сейчас чистка отливка поднимает с дивана вот эти ленивые попы, и будет впереди деньги. Не миллионы, но тем не менее что-то приносить будет. Ну, более-менее то, что вы можете ожидать от этого человека. Так, вот вижу зеркало. Кто-то держит в руках зеркало. Смотрите, вот оно зеркало. Смотрится в это зеркало, видит там свое отражение. Отражение не нравится человеку. Здесь кто-то будет вкладывать финансы в свою внешность. Что-то будет пытаться исправить, изменить в себе. Ну, как бы, как скажем, каждый имеет право, да, как говорят, мое тело, мое дело, да, хотите, пожалуйста, делайте. Вот, и здесь, насколько я вижу, будут крупные вложения, вливания, и раз человек этого хочет, то даже если нет денег, но в нашей отливке сейчас на деньги мы делаем ее, значит, вы найдете деньги на эту вашу идею, да, кто-то вам да позолотит ручку, и вы это получите. Так, дальше. Шел какой-то человек, босиком уже, ну, босиком это может быть, знаете, когда человек заботится о других. До себя все дела нет. Все нет дела, все нет времени, все нет финансов, до себя не доходят руки себе купить что-то классное, да, то есть поэтому человек босиком. Человек много работает. Скорее всего, это вот женщина, которая просто живет для семьи. Много работает, может быть, на одной работе или на двух, или больше, подработки, для того, чтобы в дом принести. И даже устали уже эти ножки, они все бегут и бегут заработать. Смотрите, тут такой поворот идет судьбы у вас.
каким-то образом будут к вам деньги приходить. Легко. Вот в чем дело. То есть, смотрите, может быть какой-то пассивный доход, да. А может быть, вы, например, уже взрослая женщина, да, я не знаю, на пенсию идете, допустим, и будете получать какие-то соцвыплаты, да. Либо мужчина возле вас очень хороший скажет: так, дорогая, хватит тебе пахать, теперь буду я тебя содержать. А ты, пожалуйста, дома цветочками занимайся, да. Тут у каждого по-разному. Ну вот я вижу, что ножки эти отдохнут, и денег полно. То есть, либо, знаете, вы работали и добились до того, что у вас очень хорошо все налажено, и теперь вы можете себе позволить отдохнуть, а денежки ваши на вас будут работать. Да, это вот такой бизнес, который так только наблюдать можно чуть-чуть. И то можно поставить, да, и бухгалтера, и людей, которые будут этим заниматься. Так, здесь показан человек, который боится сделать шаг вперед, просто боится. А если сделает этот шаг, отлично будет с финансами все. Это, скорее всего, по работе. Боится человек взять ответственность и на какую-то должность выйти. Вот. Здесь вам рекомендация, конечно, не бойтесь. Если вы видите точно, что будут хорошие для вас перспективы и дорога открыта, ничего не бойтесь, а смело, конечно, направляйтесь в сторону вашей мечты и в сторону ваших хороших финансов. Хорошие финансы это все, конечно, плюс. Так, два дома воссоединяются. Два дома. Это, наверное, мужчина и женщина, у которых у каждого есть, уже взрослые люди, да, есть своя и недвижимость, и все. Будете под одной крышей жить. Это просто любовная история, да, воссоединиться. Два дома очень таких достойных, скорее всего, люди очень успешные. И вы, может быть, искали себе тоже мужчину успешного для того, чтобы вы были на равных, да, для того, чтобы вы не думали, что, а может быть, вас просто используют, да. Вот встретит женщина такого мужчину, и вы очень успешный, здесь будет такой союз, может быть, брак, может быть, союз или гражданский брак, тут как вы сами решите. Вот, финансы удвоятся, увеличатся, скажем, потому что вас теперь будет двое, а оба человека очень успешные. Так. Здесь вижу, кто-то очень старается для своего ребенка, изо всех сил тоже как себе отказывает во всем. Это молодая женщина. Смотрите, вы встретите мужчину, который даст вам все. И вам, и вашему ребенку. И образование, и хорошую жизнь. Вы стоите на пороге уже. Ваш мужчина, которого вы встретите, он очень оценит вашу вот жертвенность такую, да, как вы стараетесь, как вы ни на кого не надеетесь, не ищете никакой опоры. То есть вы не ищете, но эту опору вы как бы найдете. Вам эту опору, этого мужчину, как сама судьба дает, понимаете? Вот так вот. Так, сейчас я вам еще дам ритуал, расскажу. Очень красиво с этой стороны мы еще подойдем. Но сейчас расскажу ритуал. Так, досмотрите до последней секундочки. И обязательно прямо сейчас перед ритуалом ставьте лайк. Подписывайтесь, кто не подписан, для того, чтобы ритуал для вас сработал. Потому что это практически буквально ваша плата за ритуал. Вы знаете, что ритуалы, надо хоть немножечко, как говорится, хоть какую-то маленькую плату дать, да? Так, и слушайте внимательно. Теперь так. Купите или найдите у себя какую-то коробочку, какую-то баночку, какой-то там, кто-то купит, пойдет что-то красивенькое, да, кто-то найдет просто у себя, да, хоть стеклянную баночку какую-то, да, и складывайте туда в течение 3 недель монетки. Пришли с закупок, да, и какую-то монетку туда бросите. Не говорю, что все, но тем не менее набрасывайте, да. За 3 недели то, что вы туда набросаете, берете эти денежки и идете в церковь, закупаете свечи церковные. Не надо закупать на всю сумму, может, сумма будет очень большая. Допустим, 9 штук закупаете. Не допустим, а 9 штук. Вот, остальные денежки просто оставите, да, как благотворительность. Эти свечи приходите домой, зажигаете, и пока они горят, вы 9 раз, все 9 свечей горят, 9 раз повторяете такой заговор. Слушайте внимательно. Я оставлю под видео запись этого заговора. Итак, из-под земли черной, из-под земли серой, с глубины глубокой вода текла, да в моем доме оказалась. Вода водится, водится вода, прозрачная струя.
Плохое смой, хорошее намой. От нужды сбереги, от невзгод помоги. Как лежат на воде деньги, да не тонут, так и в моем доме деньгам лежать, да не пропадать, не тратиться попусту, не разбредаться по миру. Вода убежит, а ко мне богатство прибежит. Аминь. Ключ, язык, замок. И прочитайте этот заговор 9 раз на 9 свечей. Свечи не обязательно, чтобы догорели в один день, потому что это может долго длиться. Можете, допустим, проговорили, да, потушили, там, через время или часик пусть погорели, полчасика свечи. На следующий день даже еще зажгли, и пусть они догорают. Когда они догорят, эти свечи, собираете эти огарочки, идете в церковь, и там, прекрасно вы знаете, да, где горят свечи, да, есть и место рядышком, куда складывают вот эти огарочки. И вы свои вот эти огарочки туда тоже доложите. Вот и все. Вот такой ритуал. Он очень рабочий, очень хороший, крепкий. Поэтому пусть у вас все получится, мои дорогие. Я решила не проговаривать, как раньше. Да, я раньше проговаривала вот это 9 раз. Но поскольку вы будете делать этот ритуал тоже сами, самостоятельно, да, вы сами и проговорите. Либо, если вы сами не можете или не хотите это сделать, просто просмотрите, остановите на паузу 9 раз, прослушайте эту запись мою. Итак, а я хочу здесь еще как бы договорить. Смотрите, прекрасно у нас здесь получилось. Просто, знаете, как прямо вот сердце, как яйцо, допустим, а яйцо это тоже у нас что-то круглое, что-то целостное, да, это как новая жизнь, новое начало. Здесь есть еще небольшие, как видите, пробоины, небольшие. Но мы с вами очень хорошо поработали, запечатали весь негатив, всю бедность, все долги в этот воск. А то, что немножечко осталось, это мы с вами доработаем еще. Я хочу сказать, что сюда можно еще дозалить воск. Сейчас я это сделаю. И мы допечатаем, дозапечатаем до конца. Так, смотрите, что мы сделаем. Мы запечатаем сейчас это все. Может быть, конечно, я коротковатую взяла свечу, но возьму другую. Ничего страшного. Это все такой процесс. Сейчас мы зальем. Запечатаем, девочки, запечатаем всю эту бедность, все эти долги, все эти проблемы, которые есть. Да, наверное, маловато свечу взяла. Ничего, еще одну возьму. Вот. Видите, как запечатывается? Видите, капелька все выше, выше поднимается. Мы это сделаем. И готовьтесь к тому, что ваша жизнь будет кардинально меняться. Потому что очень много сможете себе позволить. Какой-то красивый, хороший отдых, хорошую одежду, вкусную еду, поменять машину, допустим, хорошую купить вместо какой-то старенькой. Деткам, что вы хотите, что им хочется, да, приобрести. Вот. Ваши планы, ваши мечты, путешествия, что вам хотелось бы, это все. Смотрите, вы видите, я все это запаяла. Запаяла. Кто сегодня пришел, вы очень на крутую такую отливку попали. Смотрите, не забудьте, оставьте себе в закладке. Возвращайтесь иногда к этой отливочке, просматривайте. Поделитесь со своими родными и близкими, потому что она работает, эта отливка, в любое время. Даже если вы через год, через 3 года попадете на эту отливку, отлично, она сработает для вас. Нет срока давности, понимаете? Как вы покупаете книгу, да, какую-то классную, и читаете, получаете огромное удовольствие, советы берете оттуда, подсказки, а книга написана там 200 лет назад, допустим, и издана лет 50 назад, ну, образно. И вы для себя берете какие-то мудрые советы. Поэтому все работает, не волнуйтесь. Смотрите, как хорошо мы сделали, вы видите? Так, это сюда. Видно вам, что мы все запечатали? Пусть теперь застывает этот воск. И я очень довольна нашей сегодняшней с вами отливочкой. Вот так вот наш тут, вот так вот мы поставим. Это чтобы не вытекало, да, вот так вот. Все, и пускай застывает. Полностью, когда застынет, я этот воск аннулирую. Святой водой ручки вымою. Да что такое? Мне же надо, чтобы это не переворачивалось. Так, тут у меня... О, схема-система, да?
свечи, ножи. Ну что, дорогие мои, вот такая чистка и отливка. Всем спасибо за то, что вы со мной. Не забыли подписаться, не забыли поставить лайк. Конечно, спонсорам канала и тем, кто пришлет, супер спасибо. Материальная поддержка канала тоже очень приветствуется. Спасибо, мои хорошие. До новых встреч. Будьте богаты, будьте успешны, будьте здоровы, будьте счастливы.